сердца свои дарить. Звучат священные слова, приходит праздник Рождества, и дети снова славят Бога. Теперь у каждого порога и елки черные в домах, и угощения на столах, и светит сердцу красота новорожденного Христа. Эта звездочка непростая, эта звездочка золотая, и горит, звезда сияет, к нам спасению путь озаряет. Живущих в них, Господу помолимся. О благорастворении воздуха, Господи,
веки веков. Премудрость прости, спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Молитвами и
святаго славного и всехвального апостола и евангелиста Луки, да даст тебе глагол, благовествующему силою многою, во исполнение Евангелия возлюбленного Сына Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Премудрость прости, услышим святаго Евангелия. Народ и скажи прикасатися ему, яко сила от него искождаше и исцеляше все. Возрадуйтесь, в той день и взыгройте. Оглашение Господи ви. Теперь не оглашенных помолимся, да Господь помилует их. Огласи ты словом истины. Под крытым Евангелия правды. Соединит их святей своей соборней апостольской церкви. Спаси, помилуй, заступи, сохрани их, Боже, Твоею благодатью. Господина Преосвященнейшего Феодора, епископа Южненского, Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, честное пресвитерство Ежего Христа Диаконства, весь священнический и монашеский чин и причинцы иконы, настоятеля, и братьями святого храма сего, благодетели, жертвователи, строители, напоминает Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Отступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Дыне всего совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Ангела мирного, верноставника, хранителя души телес нашей, у Господа просим. Вербную песнь поющему, пьющему, взывающему, Аминь.
Же не помянуть и бесчисленное беззаконие и лукавое наше деяние, мимо шедшем лете бывшее, и не воздати нам по делам нашим, но в милости и щедротах помянуть нас, молимтеся, милосердный Господи, услыши и помилуй. Поеже помянути церковь святую свою и укрепите, утвердите же, расширите и умирите ее, и невредиму адовыми враты, и всеми навиты видимых и невидимых врагов, непреоборимо во веки соблюсти, молимтеся, вседержавный владыко, услыши и помилуй. Уверяю всяческое премудрым и всеблагим твоим промыслом, благодарим о щедротах твоих, я же удивился на нас, мимошедшее время жизни нашей. Молим тебя, всещедрый Господи, благослови венец наступающего лета твоею благостью, умножи дни жизни, непоколебимой вере и здравии всех православных христиан.